Зарегистрировали, как положено, это заявление. И пошли. Десять дней прошло, нет реакции. Смело собираемся и идем к кому? К депутату, который представляет наши интересы. Не к городскому голове идем к депутату. Говорит, друг мой, я за тебя голосовал, у меня проблемы. Я хочу, чтобы ты помог мне ее решить. И идете к депутату. Проходит время, не решил депутат, а может и решил? Понимаете как? И идем куда? В орган власти. Пошли в орган власти. Сходили в орган власти, друзья мои. Мы обращались к к депутату, пришли к вам. И если вы не разберетесь, мы используем свое право обращения куда? Выше стоящую Это уже мы предупреждали. Так, это на всякий случай, примите к сведению. Кроме того, почему я сразу сказала, что у нас есть четвертый э, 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 век власти, СМИ. Чем больше вы привлекаете средств массовой информации, а тем быстрее решится ваш вопрос. Запомните это. Это не шумиха. Это не шумиха. Не надо вот подмен делать почему. Это не шумиха. Знаете почему? я вам сейчас расскажу. Шумиха это — пуст, это пустой сбор, это шум. А средства массовой информации — это предметно. Здравствуйте, у меня проблемы. Я гражданин. Конституция. Это моя конституция? Я в этой стране живу? Да? Тогда ответьте мне, почему вот он, руководитель коммунального предприятия, я честный человек, я каждый месяц взял и отдал, извините, свои налоги, чтобы он получил зарплату. Почему он, я отработал, отдал, он мне не дал? Почему? У нас что, в Конституции написано, Иванов должен больше? То есть я, Иванов, я должен больше, чем Петров? Вот это не шумиха, ребята. И вы не путайте эти вещи. Шумиха это немножко другое. Я вам расскажу, что такое шумиха, но это не в этот раз. Вот. Поэтому, когда чиновник или руководитель не хочет Тогда СМИ и публичность это действенный мир. Это даже лучше, чем писать в вышестоящие организации. А вот посмотрите, чиновник закрыл дверь, чиновник не захотел отвечать, а вот чиновник не ответил, а вот чиновник не исполнил, понимаете? И так далее. И вот и один раз, второй раз, я вам честно скажу, до да, второго даже нужно. Это все решено. Я буквально пришел к другим теме немножко так, как я курирую обращение в очень тесно знаем все эти нюансы, но работаю со специалистом. так вот, у нас в статье 40 Конституции, которую мы уже упоминали сегодня, говорится, там четко прописано, что у тебя людина моя право особый запитательство письмо, органов государственного власти местного и э, должностным лицам. И эти органы обязаны, именно обязаны рассматривать все эти обращения, установленные в законом СУ. И как сегодня уже Елена говорила, под Конституцией у нас есть законы, которые, допустим, в статью 40 Конституцию более подробно расписались. Так вот, законом об обращении граждан оговариваются все эти конкретные сроки, то есть все эти термины, это 15 дней, 30 дней и так далее, в случае? именно что касается предложений, заявлений и жалоб. Да. И в эти именно в эти установленные сроки, а не просто должны рассмотреть, а дать вам обязательно в письменной форме какой-то конкретный ответ или промежуточный ответ. То есть любое ваше обращение должно заключаться, должно быть отправная точка. То есть это юридический документ, с чего все начинается. Начинается все именно с обращения. Допустим, в нашей ситуации, в жителей города, это на имя городского головы, вы там конкретно в пятый кабинет и пишите заявление, что я какой-то проживаю в каком-то адресе, излагаете все своего ставите дату. И именно с этого момента, именно с этой даты на каждое ваше обращение заводится специальная карточка. И именно по этой карточке уже идет рассмотрение вашего заявления жалобы или еще. И чиновники они обязаны реагировать в установленные сроки. И кроме этого законом предусмотрено, что нарушение этих сроков, нарушение Конституции, нарушение закона в об обращении граждан предусматривается юридическая ответственность. То есть лица, которые не выполняют закон о обращении граждан, они будут каким-то образом административно еще как-то наказаны. И это все очень четко, это все очень реально. Значит, кроме этого, надо отметить, что нас обязывают ежедневно ежемесячно и ежеквартально и раз в год рассматривать а, состояние дел по обращению граждан на исполнительном комитете, на аппаратных совещаниях. Постоянно об этом идет отчет, постоянно видна какая-то динамика. Кроме этого, обязательно проверять несколько раз в год прокуратура и накладывает очень серьезные результаты на тех лиц и не только чиновников городского совета исполнительного комитета, а и в том числе а, лиц, допустим, Жел, там, или бананы, и, так далее, и так далее. Поэтому с этой точки зрения Конституции, законного об увлечении граждан, у вас есть права, и вы защищены. Поэтому если у вас действительно есть проблемы, то самая главная задача это правильно, кратко и четко сформулировать, ну, что вы хотите, чего-то добиться, прийти в городской совет и написать и зарегистрировать этот документ. Потому что иной раз люди ходят по коридорам, да? в этом и наша есть вина, потому что мы до конца не довели единое окно наше, мы ну, ну, это сделали. Люди ходят и обращаются в один кабинет, в там то-то, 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 в другой кабинет, в, отмене, в, отмене, в, отмене, в отмене. третий кабинет, теряют время, отнимают время у тех же чиновников и так далее. А нужно именно грамотно сформулировать, прийти вам расскажут этот образец, вы напишите, и с этого момента, как бы это уже не ваша, проблема, это уже проблема тех лиц, каждое обращение, каждое ваше заявление попадает в городскому голове, городскую голова изучим, накладывает в резолюцию в соответствующей службе, там когда дело уже к еще кому-то, потом этим занимается уже и доводит эту информацию до до вот, а, канала там еще куда. То есть такая технология. Вот, она довольно-таки простая, но с точки зрения закона и вашей она очень довольна. Она действенна. Действенна. Поверьте, она очень и, действенна. Я думаю, что мы даже, а, ну, если у нас Тематика. Мы даже сделаем какой просто его пошагово, просто... ну, Я писала, что... как и... я людям специально, давала газету, вывесила на сайт, и... как пишется обращение к депутату. Где пишется фамилия, имя, отчество, какая проблема и так далее. То есть я дала полный алгоритм. Первое, то-то, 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 второе, то-то, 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 третье, то-то, то-то, то-то. Всего должно быть не больше двух страниц. Все, чего вы хотите? И а, тот момент, который, Не просто все плохо, который Елена уже открыла по поводу иерархии вращения. Значит, чтобы вы знали, значит, если вы имеете проблему на уровне города, на уровне канала, пишите на уровне депутата Украины, да, это ваше право. Вы имеете право это сделать, позвонить на горячую телефонную линию, правительство, отправить электронный ящик, мы можем это это все это образовать. Но если оно не рассмотрено на ниже стоящих инстанциях, то оно придет сюда, и вы потеряете только. Поэтому вы должны пройти этот путь. Да, однозначно, когда оно придется специально там горячая карточка, которая будет реагировать на там и так далее, но эффекта от этого будет мало. Поэтому вот эти все нюансы, они когда рассказывают, вы должны этим знать, что не терять время, получали то, что они хотели. В любом случае. И а, есть еще такая вот, как бы на мой взгляд, нюанс, который вот люди до сих пор тоже не хотят понимать, что а, городской совет, он не отвечает за те услуги, которые Допустим, ну, предприятия ЖКХ. Надо всегда помнить, что в любом телевизионном обществе есть поставщик услуг, получатель услуг. То есть вы получаете услуг, вы за услуги платите деньги. А есть та фирма, та организация, то коммунальное предприятие, которое вам их дает за эти деньги. их есть договор, это юридический документ. Но у нас, к сожалению, до сих пор есть такое устоявшееся мнение, что он, этот скал, все отвечает и за угоду, которую дает эта это... Можно, я вот тут как раз очень красиво мы подошли. Вот для этого существует судебная власть. Вот тут она у нас была, помните? А когда была административная система, и вот, по сути судебная власть существовала всегда, но была административная система, и когда мог, извините, председатель исполкома позвонить судье и сказать, какое решение ему нужно принять. Вот это осталось в подсознании людей. Понимаете? На самом же деле, когда сейчас начали играть по правилам, местное самоуправление играет по своим правилам, исполнительная власть играет по своим правилам, а судебная своя,